Вітаю, я Андрій Бахілов і це програма Наше здоров'я сьогодні наша програма повністю присвячена дуже важливій події: п'ятиріччю Кіровоградській лікарні Святого Луки. Захід проходить на досить масштабному рівні і ми починаємо наш репортаж з місця подій. Вілий лікарні святого Луки відзначався і урочисто, і по діловому водночас. Біля сотні гостей з усіх регіонів України з'їхались до цих стін, аби взяти участь у конференції, привітати кіровоградських колег зі святом, розповісти про себе та обговорити актуальні питання вітчизняної приватної медицини. Я хочу від себе всього колективу без нього поздравити вас з днем радження вашого закладу. Пожелать вам Самое главное, чего нам всегда не хватает, это здоровье. Да? Это здоровье, это творчество нашего медицинского, да, это развитие больницы. Вы лично, как областной специалист, как врач, сделали для области очень много и в качестве областного специалиста, и в качестве бывшего заведующего отделения областной больницы. Вот, поэтому на сегодняшний день все ваши методики, которые работают у нас в больнице, да, это наш, будем так говорить, совместный труд, потому что мы часто с вами сотрудничаем, и вообще как человек, как э, дочь своего отца хочу поблагодарить вам за то, что вы в свое время, буквально недавно спасли моего родного отца. Вот, поэтому дай Бог вам вашей клинике здоровья, процветания новых творческих взлетов, ну и совместной нашей работы. Я вас поздравляю всего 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 хорошего. А, а сегодняшней а конференции было. очень благотворно поработать. Ни один фельдмаршал без оружия не обходится. Я вручаю вот этот клинок, сделанный ручной работы. Э, завод, который когда-то производил такие клинки на весь союз и за границу. Это Луганский завод Динамо. Вот там остались эти мастера. Поэтому я вам вручаю же э, рад, радушные хозяева Георгий Николаевич все ваши коллеги вот такая атмосфера вы долго звали нас сюда и я ничуть не жалею что мы сегодня здесь оказались вот такая атмосфера которая сплачивает медицинскую общественность которая позволяет вот неформально пообщаться и хотя действительно такой небольшой юбилей пять лет но я знаю вас как ну, достаточно заслуженного человека которые и книги пишут и, и творческий, и все, все, все. Я желаю всей души всем присутствующим и их коллективам здоровья, тепла. От имени нашего коллектива разрешите вас поздравить, как руководителя центра да, с днем рождения, пожелать вам успехов, благополучия, здоровья и процветания. Григорий Николаевич, прошло пять лет со дня открытия больницы Святого Луки, Расскажите о достижениях, о том, что произошло за эти пять лет. Пять лет это много и мало. Если у человека вся жизнь, она как один миг пролетает, то эти пять лет, конечно, пролетели, мы не успели заглядеться. Однако, если посмотришь назад, то сделано очень много. Самое главное, то, что достижение, какое поставили, МРТ новый, который европейского уровня, он позволяет делать все исследования, которые необходимо для наших людей, и не только для наших, приезжают к нам на это исследование люди с Киева, с Одессы, с других городов Украины. Почему? Потому что у них нет э, тех набора катушек, которые у нас есть на нашем МРТ. Мы заменили наш компьютерный томограф с 4 на 16-ти с новой программой. Программа конец 2011 года, она позволяет делать чудеса. Внедрили новые методики исследования на этом компьютере. Это компьютерном томографе, он коскринит. Мы сейчас можем с четкостью сказать, есть у человека метастазы, нету отдаленных метастазов. И когда мы предлагаем операцию, то мы наверняка знаем, что мы поможем или не поможем. Тогда мы ее не предлагаем при онкологии. Очень у нас расширился диапазон лабораторных исследований. Практически мы сейчас вышли в лидеры. И что самое отрадное, это то, что мы участвуем в нашей республиканской программе и международной программе по качеству лабораторных исследований. У нас 100% совпадение с тестовыми показателями. Начали делать операции на сердце при лечении аритмий, делали коронарокардиографии, однако временно у нас трудность возникла с аппаратом, сломался аппарат, сейчас он в ремонте. Освоили много методик лечения, которые э, связаны с консервативным лечением, просто методики лечения э, различных заболеваний. Ну ежедневно делаем какие-то новые операции, ежедневно внедряем какие-то новые методики. Вот очень хорошо то, что не делалось у нас раньше вообще в нашей области, не только в нашей больнице, в нашей области это операции на суставах по замену суставов искусственными суставами тазобедренные суставы, коленные, плечевые суставы. Вот, эндоскопическая гинекология у нас внедрена и очень широко шагает. Эндоскопическая хирургия лор операций внедрена и шагает много людей про оперирование. Эндоскопическая нейрохирургия. Мы сотрудничаем очень тесно с Международным центром нейрохирургии. И это малотравматичные операции. Больше того, они очень э, скрупулезно, щепетильно подходят к тому, чтобы эти операции делать только по показаниям. И только в тех случаях, когда без операции обойтись невозможно. Вот. И э, не, мне нравится вот их э, такой подход, что не сразу они человеку предлагают операцию, не сразу на операционный стол. Бывают, конечно, острые ситуации. Однако вначале предлагают консервативное лечение. Если оно эффективное это лечение, тогда это лечение продолжается. Если неэффективно, тогда предлагается хирургия. то есть вот так избирательно, подход каждому больному. Внедрена и э, в широком диапазоне у нас эферентная терапия, от плазмофорез с использованием различных э, насадок, которые при различной патологии индивидуально подбираются каждому человеку и очень эффективно у нас в клинике получается лечение аллергических заболеваний. Это мы довольны своими результатами и <coughs> можем поделиться своим опытом, если кто-то захочет. Почему? Потому что аллергия – это бич, нашего времени. И очень многие больные страдают этим недугами, когда приходят, это все, то Божий свет не мил. Очень эффективные эферентные методы терапии при этих э, недугах разработаны новые методики УЗИ исследования. Эти новые методики, они совместно отрабатывались с заводом-производителем Радмир, они под нас специально готовили оборудование по нашим требованиям. И это специальное оборудование, оно позволяет делать уникальные исследования, которые вот раньше мы этого не делали. Ну и многое-многое чего другого. За эти пять лет так трудно сказать сразу, что и в голове все прокрутить. Но в основном вот это то, что... А самое главное, это то, что мы сохранили весь наш коллектив. Тот коллектив, который 19 декабря 2007 года, он пришел в стены этой больницы, то он практически весь остался, никто не поменялся. Только единственное, мы приумножили тех людей, тех специалистов, которые в своем роде они уникальны, которые в своем роде они... Ексклюзивні будім говоріть, і очень в своїй спеціальності талантливою. Окрім власних привітань у вазі публіки було запропоновано і чимало змістовних презентацій найпотужніших українських приватних клінік різного профілю. Представляю я клініку лісо. Це перша в Україні приватна онкологічна лікарня з повним циклом діагностики та лікування пацієнтів. Коли в 2007 році ця лікарня була заснована, це була спроба внести в певну, ну скажімо чесно, кризову атмосферу української медицини. Інший погляд, іншу філософію, інший підхід, який можна сформулювати як пацієнт-орієнтований професіоналізм, для того щоб реалізувати це, ми були запрошені. Клінічні онкологи з Ізраїлю був впроваджений справжній реальний мультидисциплінарний підхід до вирішення проблем пацієнтів на основі міжнародних стандартів. Це була впроваджена система адміністрування пацієнтів, і за можливістю ми намагаємось впроваджувати в нашу роботу найкращі, найефективніші досягнення у перервах на каву брейк. Учасники конференції з задоволенням відповідали на питання журналістів. Я би хотів сказати кілька слов про клініку Святого Луки. Історія цієї клініки і загадочність її з'явлення, з моєї точки зору, це не простое событие вообще даже в рамках всего нашего государства. И название клиники Святой Лука говорит о ее предназначении. Это служить людям, так как мы должны реально служить, помня главные заповеди, которые каждый человек должен исполнять. Это служить ближнему своему. Так вот, клиника Святого Луки, в моем понимании, это один одна из клиник, которая является образцом служения ближнему. Служение не во имя какой-то наживы, заработка, а сострадание, жертвенность, любовь ближнему где на помощь могут прийти все 24 часа. Я их поздравляю с маленьким юбилеем, верю, что эта клиника многие лета будет жить, и, как говорят священнослужители, многие лета этой клиники и ее сотрудникам, и, безусловно, ее руководителю Григорию Николаевичу. Ваш взгляд на работу больницы Святого Луки на частную медицину в стране? Ну, вы знаете, я в своей жизни повидал много центров частных. Я вам скажу, что такого центра, как который возглавляет вот Григорий Николаевич, я видел впервые. Это уникальный э, лечебно-диагностический центр, который, ну, на мой личный взгляд, он не только отвечает всем стандартам оказания качественной медицинской помощи, но и в том числе, вот знаете, здесь какая-то аура, действительно такая светлая, приятная аура, э, наверное, потому что богоугодное дело делаем. Ювелирная конференция отрывает. На ній присутні менеджери з багатьох приватних клінік регіонів України. Дивимося їх змістовні коментарі далі. Я очолюю клініку Міжнародний центр нейрохірургії, яка створена у 2001 році. От, і як відомо, що нейрохірургія, в тому числі і онкологія, не входили до ліцензійних умов, до цих е, спеціальностей, які були дозволені в Україні. Тому Перед тим, як ми заснували клініку, було декілька років боротьби з мінздравом. Через усі ми пройшли комітети Верховної Ради, Антимонопольний комітет, комітет Кужель. От, і нарешті нам видали на нейрохірургію ліцензію у 2001 році. На сьогоднішній день ми маємо клініки в Києві, маємо клініку в Західній Україні в Стрію. От і у от 2012 році, завдяки співробітництву з лікарнею Святого Луки, ми розпочали операції в цій клініці, де ми зараз перебуваємо. Орієнтовно виконується тисяча оперативних втручань щороку. В учебному процесі використовується найсучасніші методики, в тому числі дистанційне навчання. Вот с помощью ректората нашей академии была создана такая первая телекоммуникационная система у нас в Харькове. В Харькове в операционной стоит эта система. Сейчас такие же системы стоят у Григория Николаевича в операционной, и можно прямо оттуда, и мы уже делали семинарские такие занятия по определенному роли прямо вести репортаж, так как это на хорошем международном конгрессе вот проводится. И вот два экрана, где идут. То что, то, что видно в эндосистеме. системе, лектор виден, хирург виден, который проводит, он одновременно дает объяснение. Все это выглядит очень современно. Ну вот одна из систем, вот это вот видите, в лампу прямо, значит, она вкручена. вот камера, вот это вот у нас идет с операционной в нашу аудиторию. Вот тут наш доцент э, Трушин показывает, а я оперирую. Вот. И э, с 2010 -го года... Введена такая телекоммуникационная система обучения в режиме онлайн с двусторонней связью. То есть она впервые была использована в этой клинике. Мы проводим лекции, читается лекция, вот я читаю, в Харькове. А вот в этой аудитории сидят, вы сейчас все сидите, сидят курсанты, вот они сидят и слушают эту лекцию. Они видят лектора, я их тоже вижу. И задают вопросы в обычном режиме, как будто мы общаемся вот так друг с другом, рядом, рядом находясь. Это очень положительно. Роль этой клиники недооценена. Потому что вот настолько перспективно, настолько серьезно подойти и профессионально к своему делу может далеко не каждый. И э, не каждому Бог дает. То есть нужно родиться в этой звезде. Э, в окормлении даже, так скажем. То есть, окормляясь вот таким великим хирургом, великим человеком, уже в своем названии, я полагаю, что сам Бог вот и дает вот эту стезю, эту энергию, эту любовь. Именно любовь, то, что можно назвать любовью. Вот заходишь и уже чувствуешь, что тебя нечто окутало, облако. Облако, заботы и любви. Это непросто. Это невозможно купить. Это невозможно купить. Поэтому я считаю, что пока что роль клиники недооценена. Потому что перед клиникой, я полагаю, открывается. Мы сейчас предложили открыть гиперпространство интернет для клиники. И вот такие клиники, они очень востребованы пациентам. Именно в таких клиниках э, должна проходить не только врачебная работа, не только врачебная работа, но и учебная. учебная работа. Почему учебная работа? Потому что наш пациент он, ну, не воспитан быть заботливым о своем же здоровье. К сожалению, наш пациент не относится к здоровью как к частной собственности. Вот обои поклеить, да, тут вся семья передерется. Машинку заправить вовремя, стиральную машинку обслужить, это вовремя. А здоровье, здоровье, ведь это самая важная часть жизни, важнейшая. Не зря библейские слова, опять же, возвращаясь, говорят, что разве не знаете вы, что тела ваши, суть, храм Духа Святого, Храм – это означает, что душа живет, и ты заботишься о своем здоровье. Так вот, клиника Святого Луки, я полагаю, должна взять на себя ответственность, смелость и уверенность, передать вот эту любовь в прагматичных, правильных, спокойных советах по воспитанию пациента даже. И не только в Кировограде, и не только в Кировоградской области, а в Украине это как минимум. А ведь наших соотечественников живет по всему миру невидимое количество. С больницей Святого Луки, даже если можно вдаться в историю, то еще раньше с Ацинусом и с фирмой Ацинус и ее основателем Григорием Николаевичем мы знакомы очень давно уже. Мы познакомились на ВДНХ, это было как бы совершенно случайно, но ничего не случайного не бывает. И мы уже вот много лет очень плодотворно... Сотрудничаем с ациносом и теперь уже с больницей Святого Луки. Порядка пяти аппаратов за это время установлено диагностической техники УЗИ установлено в больнице Святого Луки, которая выполняет самые сложные задачи в диагностике. Хочется пожелать больнице Святого Луки процветания. Действительно, это благое дело помогать людям в, в восстановлении здоровья и здоровья. Желаю здоров'я основателю больницы Святого Луки і всім сотрудникам процвітання, успіхів, всяких успіхів в їх ніогій житті. У другій частині конференції, присвяченої п'ятиріччю Кіровоградської лікарні святого Луки, йшлося про підготовку кадрів та ліцензування приватної медицини. І головні акценти в ній розставив ректор Харківської медичної академії після дипломної освіти. Больница Святого Луки ⁇ это очень интересное медицинское учреждение. Благодаря самому формату, благодаря тому объему, качеству, интенсивности помощи, которая оказывается здесь, я хотел бы сказать, что наша Академия имеет давний опыт сотрудничества с клиникой Святого Луки и в настоящее время... Больница Святого Луки является клиническим учреждением, то есть учреждением по приказу постановы Совета Министров, которое оказывает и лечебную помощь, занимается как и педагогической, так и научной деятельностью. Все эти виды деятельности присутствуют в данных стенах, и мы с удовольствием убедились на каком высоком уровне ведется не только лечебная работа, но и как сотрудники больницы, руководство занимается и научной работой, а это не только статьи, выступления, это огромная организаторская работа, потому что немногие, скажем, научно-исследовательские институты могли бы похвастаться таким объемом мероприятий, конференций, симпозиум, школ. Как было проведено за последние годы в клинике Святого Луки. И наши сотрудники наравне с коллективом, наряду с коллективом больницы Святого Луки, проводят здесь консультативные помощь и помощь диагностики вплоть до хирургической работы. Академия и моя кафедра желают процветания благодарных пациентов здоровья всему коллективу. И планируем отмечать следующее 50-летие вашей клиники на вашей территории. Вагомый відсоток участников конференции – это давние партнеры лекарни Святого Луки по медичному бизнесу. Григорий Николаевич, к счастью своему, я встретил три года назад. И то, когда я к нему первый раз пришел в кабинет, я был удивлен, скажем, той атмосферой, которая царила в целом больнице, и увидев то окружение святых ликов, икон, которые присутствуют фактически везде в клинике, оно во мне вызвало настолько благовейный трепет, что, честно говоря, вот это чувство, которое я испытал первый раз, оно мне не покидает никогда. И когда, вспоминая, например, скажем так, в медицине, то, что я видел, где я видел, в каких клиниках я бывал, то того духа, который присутствует здесь у Григория Николаевича клиники, его, его ни с чем нельзя сравнить. Дай Бог, чтобы такой дух присутствовал везде в нашей, скажем, медицине. А Григорий Николаевич был, и есть и будет всегда лучшим примером в Украине и за ее территорией, как медицина должна быть истинно связано с тем, что делают врачи, через э, провидцу, скажем, через Дух Божий. Клиника Святого Луки обладает самым современным оборудованием, которое вот в данном случае было представлено на конференции, были презентации. И поэтому я смогу донести как и курсантам, слушателям, врачам, проходящим обучение после дипломы, на самом современном уровне, используя те технологии, Наработки, які є наработки, то є приватної клініки Святого Луки. Все це направлено на благо наших больниць. Але повернемось до конференції. Фінальну її частину присвятили культовій фігурі в історії медицини Валентину Феліксовичу, войно Ясенецькому. Це і є історичне ім'я Святого Луки. В цьому секторі слово мали архієпіскоп Кіровоградський та Новомиргородський іоасаф. архиепископ Запорізький та Малитопольский Лука, а також особливий гость конференции и давний друг Асеноса, правнука Святого Луки, пани Тетяна Войно-Ясенецка. Мне очень приятно бывать здесь, в этом боговодном заведении лечебном, потому что так случилось, что в прошлом году и по обстоятельствам здоровья, и по доброте Григория Николаевича я тоже здесь имел возможность на себе ощутить тепло и заботу персонала, который трудится в этом медицинском заведении и даруя радость жизни, а иногда и жизнь возвращая людям. Как только что было отмечено, и так оно есть, и на самом деле, что церковь и настоящая наука, и в том числе и медицинская наука, они друг друга не исключают и друг другу не противоречат. И ярким тому свидетельством является святой человек, потому что он причислен за свою жизнь, безупречную жизнь, за, свою, за свои принципы в жизни. За пример достойный подражания нашей церкви причислен к липу святых, это святитель архиепископ Лука Крымский. Нам он известен людям церковным как человек богатырского духа. Потому что когда мы изучаем его житие, выражаясь языком церкви, да, или биографию языком светским, то мы удивляемся силе духа этого человека. Вы знаете его также с другой стороны, как выдающегося ученого, профессора, доктора медицины, который оставил как и огромное наследие в церкви, так и огромное наследие, литературное и ученое наследие в медицине. Да? Мы знаем его работы, которые он посвятил медицине. Действительно, клиника Святого Луки это то прекрасное сочетание, соединение души и тела души. Медицины и веры, медицины и церкви вот, и поэтому действительно прав Олег Евгеньевич, который сказал о том, что это действительно передовая клиника, если можно сказать, духовно-передовая духовно -передовая клиника. Поэтому Владыка с радостью благословил меня на присутствие на, этом, на этих торжествах, на этой конференции и передавал всем участникам прежде всего здравия, прежде всего изучение владыки святителя Луки как человека, который в себе объединил два начала, так сказать, и медицину, и церковь. И очень важным моментом в нашей жизни является именно воцерковление медиков. Воцерковление. Что значит воцерковление? Это значит, то, что, что, руководствовало в жизни святителем Лукой, чем он руководствовался в жизни, что было главное для него. Прежде всего, это исполнение заповедей Божьих. Прежде всего, то есть основой своей жизни, руководством, это были заповеди Божьи. Он видел человека как образ Божий, что позволяло святителю Луке быть действительно истинным бесребренником, истинным целителем и тел человеческих, Страждущих і душ чоловічих. завершену конференцію було яскравим сюрпризом від міста Черкаси. Дорогі наші друзі, однодумці, єдині з нами духом, душею, яких об'єднав Святий Лука і все, що є світлого в медицині в світі, від імені гостинної Черкащини, прийміть, будь ласка, цей дарунок на землі, яку взяв під свою опіку, і святий Лука, центр України, серце і душа. З вами тут сьогодні виготовили спеціально на п'ятиріччя цієї лікарні ось такий коровай. Це вам подарунок гостинний. Це хліб, що може бути кращого і гостиннішого на нашій землі. Будь ласка, прийні, Я прийму його, пасічка. Володимир собить, Дякую. показати вітання. Ми щас усі з'їмо. Ось так цікаво, динамічно і змістовно пройшло святкування п'ятиріччя лікарні Святого Луки. Погодьтесь, наше ставлення до приватної медицини суттєво змінилося за останні роки. Багато в чому саме завдяки лідерам в цій темі. На ваш взгляд, запрошедші годи. Как изменилось отношение людей к частной медицине? Со стороны врача, который работает в клинике частной, я рад. Почему? Потому что вот обеспечение частной клиники, оно, конечно, лучше. И каждый частник, тот, который... Ну, я много посетил частных клиник в нашей стране, в Европе. Каждый участник этого рынка, если он уже заявил про себя, если он построил или организовал частную больницу, то он старается ее, конечно, и насытить оборудованием, и оснастить этим оборудованием передового такого поколения, не старым оборудованием. Ну, и чтобы это все работало безотказно. В государственной медицине, к сожалению, вы сами понимаете, что такое сделать невозможно. Польза частных клиник, даже вот в нашем регионе, я бы сказал, не потому, что она появилась для людей, которые могут заплатить, что здесь какое-то более теплое отношение к больным, даже не поэтому. А вот я считаю, что мы задали тон Господарственним ліницям. Все уже господарственну медицину к тому уровню, який ми задали, і кому ми стремимося лучше і лучше і лучше. Творча група програми Наше здоров'я приєднується до привітань з ювілеєм лікарні Святого Луки. На сьогодні це все. Бережіть своє здоров'я.